Друзья, всем снова привет из солнечного Вьетнама. Добро пожаловать в студию Aquadream. Ну что, сегодня у нас новый проект аквариума. И мне не терпится скорее его начать. Проект этот не был планирован заранее, но мне позвонил мой друг, который покидает Вьетнам, и у него был морской аквариум. К сожалению, из-за того, что он покидает Вьетнам, ему нужно этот аквариум куда-то деть. И он предложил мне его взять бесплатно. И, конечно же, я согласился. Но когда аквариум попадает в мои руки, я не могу остановиться, мне срочно нужно его оживить и создать в нем маленькую природу. Это был морской аквариум, но так как мой друг уезжал на долгое время, ему пришлось освободить этот аквариум от воды, и остались только кораллы и песок. Так как аквариум у меня уже есть, также к нему прилагался фильтр, то есть фильтр мне покупать не нужно, а аквариум есть, много денег мне тратить не нужно, чтобы сделать этот аквариум. Мне оставалось только купить новый свет и растения. Все остальные ингредиенты для того, чтобы сделать его, у меня уже были. Так, ну что, мне не терпится вам кое-что показать перед тем, как я вам покажу аквариум, который я буду сегодня делать. Вот, смотрите, какие кораллы остались от этого аквариума. Я их тоже взял в качестве декорации для своей студии. В будущем я планирую начать также делать морские аквариумы, но это пока только идея. Пока что мне нужно хорошо изучить всю информацию о том, как создавать морской аквариум, об его уходе, содержании и так далее. Так что все еще впереди. Если я начну делать морской аквариум, я хочу сделать его в круглом аквариуме. Я уже видел такие проекты, смотрится очень красиво. Кстати, мне еще достался бесплатно специальный аквариумный свет для морских аквариумов. Так что в будущем мне не нужно будет покупать. Итак, вот такой кубический аквариум. У меня уже один такой есть. Он 30 на 30 сантиметров. Так как он не новый, его уже использовали. И использовали для морского аквариума. Мне пришлось постараться, чтобы его отмыть от всей соли, всего налета. И даже в некоторых местах налет до сих пор остался. Есть небольшие царапинки, но это не проблема. После того, как я сделаю этот аквариум, внимание будет устремлено на всю красоту внутри, а не на царапины или белый налет. Также фильтр. Фильтр довольно большой. Я бы даже сказал, слишком большой для такого размера аквариума. Но, к счастью, у этого фильтра есть регулировка мощности потока воды, поэтому я буду ставить поток на минимум, и должно быть хорошо. Зато в этом фильтре 4 или 5 отдельных контейнеров, которые я также буду заполнять разного типа губками. И вы только посмотрите, какой кусок дерева я сегодня нашел на рынке. Мне оно очень нравится. Оно немного больше, чем я планировал, но мне кажется, будет смотреться очень красиво. Мне его пришлось подпилить. Снизу я подпилил, чтобы дерево стало ниже, и сверху отпилил вот эту часть, чтобы лампа могла быть на этой стороне. Итак, ну а теперь я хочу вам показать все ингредиенты и инструменты, которые я буду сегодня использовать для этого аквариума. Итак, для того, чтобы улучшить наш фильтр, я буду добавлять, у меня есть 1, 2, 3, 4, 5 видов разных губок. Вот так, для такой фильтрации, для крупной. Вот такая губка называется 6D. Здесь прослойка для разной фильтрации также. Вот так эта губка 6D выглядит. Далее добавим вот такой белой губки обычной для мелкой фильтрации. Вот такая. Такой черный крупной. И вот такой. Также в фильтр я добавлю пуриген. Сейчас я вам покажу, как он выглядит. Это очень хорошее дополнение к фильтрации. Очищает воду от желтизны и делает ее кристально чистой. Итак, дальше, как обычно, аквариумный субстрат, soil, как его еще называют. Песок вот такого цвета желтого буду использовать. Для первого слоя галька мелкая, галька крупная и еще галька совсем мелкая для декорации. Крупная галька тоже будет для декорации. Это будет для первого слоя, для колонии бактерий. Также в фильтр я буду добавлять вот такие шарики. Также для наших бактерий, чтобы колонии
там поселялись. Камни я буду использовать вот такие, называется Фродо. Я выбрал их штук 10 разного размера. Пока не знаю, какие именно я буду использовать. По ходу создания скейпа я уже буду видеть, какие подходят, какие нет, и выберу. Специальный клей аквариумный для приклейки растений к дереву либо к камням. Дальше вот такие кисточки, инструменты для выравнивания нашего субстрата, нашего песка. Вот такая лопаточка, пинцет, ножницы такие и вот такой совочек для нашего песка, субстрата. Ну что, все ингредиенты готовы, все инструменты готовы, можем начинать. Перед тем, как я начну работать над хардскейпом, я хочу сейчас снять фильтр, снять наш свет и приклеить черный фон на заднюю стенку этого аквариума. Поехали! Итак, берем черную клейкую бумагу, аквариум уже освобожден и готов. Сейчас я аквариум положу на эту бумагу, отмерю размер аквариума, вырежу кусок и будем клеить. Вспрысну водой поверхность, которую мы будем клеить. Так. Возьму немножко мыла. Хорошо было бы иметь уже готовый мыльный раствор, но у меня все руки не доходят. Поэтому берем чуть-чуть мыла и вот так растираем по нашей мокрой поверхности. Должен получиться мыльный слой, который позволит нам выровнять нашу клейкую бумагу так, как нам нужно. Теперь берем любую твердую карточку и начинаем выдавливать весь наш мыльный раствор из-под этой бумаги, и она приклеится. Итак, теперь нужно вытереть все мыло со стенок аквариума, особенно внутри, мыло нам там не нужно. Итак, наш черный фон готов, смотрится очень классно. Теперь время для модернизации нашего фильтра. Вот он фильтр, довольно большой, слишком большой для такого размера, но вот здесь есть регулировка мощности потока воды, я буду ставить на минимум, и должно быть хорошо. Начнем заполнять его дополнительными фильтрующими губками и другими ингредиентами. Поехали! Итак, 6 отсеков, все их будем заполнять губками, специальной керамикой и пуригеном. Первая губка, которую я буду использовать, вот эта белая, я добавлю ее в каждый из отсеков. Готово 5 отсеков. Самый первый отсек добавлю с керамики для бактерий. Теперь время добавить остальные губки. Фу, друзья, пока резал вот эту губку, натер себе мозоль на пальце. Так что если столкнетесь с таким типом губки,
обязательно запаситесь острыми и мощными ножницами, потому что она сделана из пластика и очень тяжело ее резать. Я ее разделил на две части, так как она была слишком толстая для этого контейнера. Вторую часть буду использовать в будущем. А теперь еще и дырку в ней прорезать. Ну, что-то типа того получилось. Не знаю, особого смысла в этой губке я не вижу, но так как она мне тоже досталась бесплатно вместе с этим аквариумом, я решил ее использовать. Далее, в последний отсек под белую губку я добавлю вот этих шариков для размножения бактерий. В самый первый отсек, вот сюда, я добавлю пуриген для очищения воды. Ну все, наш фильтр готов, осталось только собрать. Итак, друзья, всем привет! Второй день наступил. Вчера у меня в планах было закончить Hardscape, но мне нужно было срочно уехать и отложить все на сегодня. Поэтому сегодня в планах закончить полностью весь аквариум. Фон черный у нас с вами готов, фильтр у нас с вами готов. Свет у нас с вами есть. Кстати, насчет света, давайте посмотрим на него поближе. Свет в этот раз я решил приобрести другой, использовать другой, не тот, который у меня в остальных прямоугольных и квадратных аквариумах. Фирму я называть не буду, так как это не реклама, но посмотрите, этот цвет мне очень нравится. Он черного цвета, тонкий, очень стильно смотрится, подходит по цвету к нашему фону и к черному фильтру. Еще его можно вот так вот вращать. У него есть приложение через телефон, где можно также регулировать количество часов, когда свет будет работать. Автоматически он будет включаться и выключаться, а также можно регулировать интенсивность этого света. Свет выглядит натуральным, он не синий, не зеленый, не фиолетовый, натуральный белый свет. Эта лампа на 18 Вт, чего, я думаю, будет вполне достаточно для роста растений, также для роста ковровых растений, которые я также хочу использовать для этого скейпа. Ну а в будущем посмотрим, как этот цвет будет влиять на рост растений. Обычно количество часов света во всех аквариумах у меня примерно 6-8 часов. Для нового аквариума я сделаю 6 часов. И постепенно в течение, наверное, 3 месяцев я буду постепенно увеличивать до 7-8 часов. Итак, ну что, сегодня много работы, поэтому не терпится скорее начать. Ну что, начнем работу над хардскейпом. Значит, первый слой у нас, как всегда, речная галька, только предварительно мне ее нужно будет промыть. Итак, слой гальки у нас с вами готов. Теперь я добавлю вот таких гранул. Это специальный субстрат, подпитка для растений, обеспечивает хорошее качество воды, pH. Итак, следующим слоем я добавлю немножко биогумуса. В этой части у нас будет расти травка, поэтому я забыл, нужно добавить сюда также немножко гальки, немножко субстрата в гранулах, биогумуса и аквариумного сойла. Итак, теперь время для аквариумного субстрата, либо его еще называют аквасойл.
Ну что, наша питательная подложка готова. Переднюю часть вот здесь и здесь я оставил свободной, без субстрата, чтобы его не было видно. Здесь будет песок, здесь также будет песок. Здесь в этой части подложка питательная, так как здесь я тоже хочу посадить травку, наверное. И следующий этап – укладка наших камней. Наши Фродо камни предварительно промыты. Я выбрал все более-менее маленькие под этот размер аквариума. Все, конечно же, я использовать не буду, их слишком много. Посмотрим, какие подойдут получше. Поехали! Итак, ну вот что у нас примерно получилось. Вот такой hardscape. Больше камней у меня нет. Все, которые у меня были, я попытался организовать. Более-менее смотрится натурально, красиво. Все камни будут держать основную часть подложки. Она не будет скатываться вперед. Сейчас я возьму клей и еще приклею камни между собой, чтобы полностью весь hardscape наш держался плотно. Hardscape наш готов, приклеен, держится хорошо. Надеюсь, ничего не всплывет. Но деревяшка это довольно тяжелая, я не думаю, что она будет всплывать. Все равно я приклеил камни между собой, камни к деревяшке, чтобы весь Hardscape держался вместе и ничего не двигалось с места. Ну и следующий этап – это засыпка всего этого нашим песком. Красота же! Теперь остается нам задекорировать все это мелкой речной галькой. У меня есть крупные и есть совсем мелкая. Мы будем использовать все. И сыпать я ее буду только вокруг камней.
Что, друзья, все готово для посадки растений. А это, на мой взгляд, самый сложный этап. Сначала мне нужно очистить все корни этих растений, а потом начнем сажать. Сейчас я вам покажу, какие растения я буду использовать для этого аквариума. Растения, которые я буду использовать, кабомба зеленая. Очень быстро растет, что очень хорошо для нового аквариума. Она будет впитывать в себя все излишки микроэлементов, что благоприятно повлияет на быстрое восстановление биосистемы. Два вида роталы. Вот это, по-моему, называется ротала величия. Она, что это ротала, что это, не выглядит пока вот так. Она пока зеленая, но под водой со временем она вырастает и становится красная с длинными листиками. Как всегда, буцефаландра. Я взял много травки вот такой. И анубис. Растения почищены, подготовлены, отсортированы и готовы к посадке. Вооружаемся спреем, водой. Сейчас я вспрысну все внутри и буду периодически вспрыскивать растения здесь, чтобы они не засохли, и внутри аквариума. Поехали! Кто-то, по-моему, просит кушать. Постоянно крутятся в этом углу, видят меня, узнают кормильца и просят покушать. Итак, задние растения посажены. Теперь время для нашей буцефаландры и анубиаса. Буцефаландру и анубиас я буду сажать на дерево и на камни со специальным клеем. Сажать я их буду рандомно, чтобы смотрелось более натуральней. Возникла идея брать маленький лава-камень и клеить сразу кустик буцефаландры на этот камушек, что очень удобно. Можно камень как угодно уложить красиво кустиком, и не нужно мучиться клеить это к дереву внутри аквариума.
Итак, сейчас я наберу воды примерно вот до этого уровня, сантиметр или два, чтобы мне было проще сажать травку. Все, друзья, посадка растений закончена. Это было очень долго, очень сложно, но мы справились. Итак, осталось только набрать этот аквариум водой. Я буду сливать воду 1 или 2 раза и заново набирать, чтобы убрать всю муть. Добавлю бактерию, добавлю кондиционер для воды и будет готово. Залью воду в наш фильтр, включу его и готово. Ну что, друзья, вот такой аквариум у нас с вами получился. Через месяц задние растения полностью изменятся, они вырастут и станут красными. Через еще 3 месяца практически можно будет не узнать этот аквариум, а еще через год или 2 он будет выглядеть совсем по-другому. И это самое интересное, наблюдать за тем, как твой аквариум меняется из месяца в месяц, из года в год. Чтобы узнать, как меняется этот аквариум, подписывайтесь на мою страницу в Instagram. Там периодически я буду выкладывать фотографию изменения этого аквариума. И как всегда, так как этот аквариум новый, биосистема еще не стабилизировалась, я буду менять первые 3 дня воду каждые 12 часов, 50%, либо больше. Далее 4, 5, 6, 7 день я буду менять воду каждые 24 часа. Со 2-й недели я начну менять воду, также 50%, 2 раза в неделю, 2 или 3 раза в неделю. С 3-й недели можно уже начать менять воду только 1 раз в неделю. Ну и, конечно же, добавление бактерий и кондиционера для воды обязательно при каждой замене воды. Пока что этот аквариум новый, и растения в нем смотрятся как будто они пластиковые, но на самом деле все изменится, и аквариум станет выглядеть натуральней. И только где-то через месяц, после того, как я буду уверен, что биобаланс стабилизировался, параметры воды хорошие, после этого я могу запускать сюда рыб, либо креветок. Кого именно я буду здесь содержать, я еще не решил. Возможно, только рыб, возможно, только креветок, а может и тех, и других. Но первыми поселенцами в новом аквариуме всегда должны быть улитки, которых у меня есть 5 штучек, и сейчас мы их будем запускать. Ну а если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, оставляйте свои комментарии с вопросами об аквариуме, я буду стараться на них на все ответить. И увидимся с вами снова в новых проектах. Пока-пока!
Ну а теперь мне еще убирать вот это все.